Друзья, в последнее время я замечаю, что большинство мужчин несколько поверхностно понимают или имеют упрощенное представление о тотальном игноре. Мол, мы просто молчим, и девушка в нас влюбляется. Или мы просто не отвечаем, и бывшая приползает к нам в слезах во влюбленном состоянии. Я бы на самом деле не поднимал этот вопрос, если бы не частые ошибки мужчин, которые я наблюдаю после консультаций. А именно это срывы. Мужчина часто отвечает на пинги или сообщения бывшей. Почему так происходит? Мужчина начинает игнор, но терпит. Значимость не понижает. По сути, занимается просто имитацией. А когда ты притворяешься, ты не меняешь свою суть. Ты находишься в постоянном стрессе. А откуда этот стресс берется? По сути, это тот же страх. Откуда этот страх берется? Из-за непонимания. Мы боимся то, чего не понимаем. И отсюда идут наши неправильные, ошибочные действия. То есть такой замкнутый круг получается. Поэтому сейчас я раскрою 3, пожалуй, главных эффекта тотального игнора в отношениях. Их на самом деле больше, но это одни из основных. Я уверен, что их будет вполне достаточно для понимания и купирования этого стресса. Как он работает? Как влияет на женщину? Почему он столь результативен в качестве инструмента поставить женщину в слабую позицию и влюбить в начале, и в качестве полноценного восстановления, реанимации продолжительных отношений, когда девушка разлюбила и ушла. То есть в качестве механизма по инверсии доминирования. Первый эффект. Игнор побуждает женщину, которая ушла, которая бросила, к реальным действиям и инициативе в нашу сторону. То есть тут она не хотела с нами разговаривать, избегала, блокировала в мессенджерах. А по итогу она нас мониторит, она узнает, наводит справки о нас, а потом сама пишет. За счет чего этот, казалось бы, волшебный даже эффект происходит? За счет неожиданности, неясности, неопределенности. Ведь поведение мужчины для женщины зачастую понятно, шаблонно, прогнозируемо. Ведь если взять, например, свидание, каждый второй мужчина действует примерно одинаково. Он пытается понравиться, он пытается задобрить, умаслить, развеселить. Мужчина хавает любое непозволительное поведение женщины, любой ее косяк. А потом еще и следующее свидание выпрашивает, считай, просит добавки. И для нее это нормально, она к этому привыкла. А спустя несколько лет отношений бывшая знает тебя уже как облупленного. Она знает, на что ты способен, на что не способен, как ты себя поведешь в той или иной ситуации, когда устроишь скандал, а когда будешь извиняться. Она уверена, что и через 3, и через 6 месяцев паузы, или даже через год, она тебе напишет, и ты ответишь. Ты ответишь. Она в этом не сомневается. Вот насколько хорошо она тебя знает. Так вот, игнор, он ломает этот шаблон. Не дает женщине понять, что происходит. Вот почему нельзя отвечать или давать какую-то свою реакцию на сообщения или пинги бывшей девушки. Потому что это тебя выдает. Дает женщине вот эту ясность. Ответил сухо. Ага, значит обижен. А значит чувство есть. Нагрубил ей. Значит злится. Но это же эмоции. Ага, значит он еще ко мне что-то чувствует. Ответил дружелюбно или каким-то развернутым смс со смайликами. Ага, рад. Значит ждал. Значит любит. То есть мы эту ясность преподносим девушке на блюдечке. Если говорить о первых встречах или переписке, как правило, это касается проблемных женщин. Она тебе нагрубила, ты это схавал, как и большинство, собственно, парней до этого. Снова у нее есть это понимание. Ага, он также терпит, как и все остальные. Значит, я ему настолько сильно понравилась, но это не цепляет. Хочется же чего-то недоступного. Такого мужчину, который на тебя и внимания не обращает, на самом-то деле. Контраста хочется. Могу сказать с уверенностью, многих проблемных женщин в слабую позицию поставить в принципе невозможно без игнора. Невозможно влюбить без игнора. Я не говорю, что этим нужно заниматься, я просто рассказываю механизм. Конечно, подобных барышень лучше обходить стороной. Но свою дозу сверхэмоций женщина получает. За счет чего? За счет своей неожиданности. За счет вот этих многочисленных вопросов, на которые ответы женщина получить в моменте не может. Именно по этой причине она начинает совершать действия в нашу сторону. Мониторить соцсети, интересоваться через подруг, знакомых,
все это накапливается. Вопросы, мысли, непонимание. По итогу это все приводит к такому состоянию, что ей просто необходимо что-то с этим сделать. Ну, потому что это банально невыносимо. То есть женщина подсознательно думает, ага, вот он вроде нуждался, да, в конце, когда она уходила. Бегал за мной, упрашивал, караулил у подъезда. А тут молчит. Уже прошло много времени. Он что, какое-то решение принял? Что с ним вообще происходит? Он вообще живой? Может, он вообще, у него с кем-то отношения, с какой-то женщиной? А кто она? Да, тут мы еще можем провокацию какую-то использовать на ревность. Да, но для этого нужны определенные сроки, опять же, не раньше 3, а лучше 5-6 месяцев, там, в зависимости от ситуации. То есть, чем выше вот этот срок нашего игнора, тем у женщины больше накапливается вот это состояние интриги, состояние непонимания, неясности. Ну, это как снежный ком, который по мере того, как он скатывает с горки, становится все больше и больше и больше. Именно по этой причине я всегда советую такой универсальный совет. 2-3 месяца первых пропасть вообще со всех радаров. Вопреки всему. Готов ты, не готов. Если ты вошел в игнор, 2-3 месяца это минимум, после которого можно что-то там начинать, какие-то действия. И вот это часто опасение мужчин. Вот прошло там полгода уже или год, где-то даже 1,5 года. Вот она меня забыла, она про меня никогда не вспомнит. Слишком много времени прошло. Друзья, это огромное заблуждение. Как раз таки с точностью да наоборот. Ведь чем больше времени проходит, тем больше мыслей накапливается, тем больше вопросов накапливается. Одновременно с этим происходит рост твоей значимости. И на выходе, когда бывшая девушка выходит уже на связь, ты обладаешь реальной властью. При условии, конечно, что ты не сидел и не ждал, а работал над собой, пресекал все мысли о девушке и занижал значимость. То есть за счет чего мы меняемся ролями, за счет чего ты занимаешь сильную позицию по итогу, а она слабую. Как раз за счет этого механизма, когда мы не ждем, а занижаем значимость, а у женщины за счет времени, да, значимость завышается. Второй эффект тотального игнора. Он позволяет не забывать тебя на протяжении долгого времени и даже всей жизни. За счет того, что мы таким образом формируем у женщины, так скажем, незавершенное действие, незавершенный гештальт. У нее создается ощущение, что не поставлена точка, что история не заимела своего финала. Конечно, при условии, если мы вовремя вошли в игнор. Это очень мощная штука на самом деле, ее нельзя недооценивать. Это как, когда ты смотришь какой-то интересный фильм, детектив, и вот ты уже почти его досмотрел, уже скоро откроется тайна, кто же настоящий убийца. И тут неожиданно во всем квартале вырубает свет. Но ты же не досмотрел. Тебе во что бы то ни стало необходимо вот узнать, чем все закончилось. Понятно, что в ближайшие часы ты будешь думать об этом. И как только включат, я моментально побегу и буду досматривать. Вот так же и с женщиной. Надо понимать, что перед тем, как разрушить отношения, перед уходом, женщина всегда пытается накопить, создать внутри себя вот это ощущение завершенности, ощущение финала. Она пытается себя как бы подготовить к этому, чтобы потенциальное чувство вины в будущем компенсировать. Ну, не пожалеть об этом потом. Именно по этой причине перед разрывом ты можешь часто услышать такие фразы от девушки, что я сомневаюсь в своих чувствах, мне надо подумать, давай возьмем паузу. Она всячески оттягивает этот момент. Этот период служит некой анестезией для женщины. Она точно знает, что уйдет, она точно знает, что совершит это действие. Просто немного попозже, когда накопит эту готовность. И в качестве компенсации она пытается получить это негласное одобрение своего поступка со стороны. Например, откуда она может его получить? Очень часто от подруг. Как правило, токсичных, проблемных, которые не замужем, нет семей, находятся в кратковременных дофаминовых интрижках, так скажем, наслаждаются жизнью. Конечно, они будут рады накачать девчулю негативом по отношению к тебе. Другая распространенная история, когда женщина начинает ходить к психологу. Но не для того, чтобы разобраться, не для того, чтобы наладить отношения. Хотя она себя в этом убеждает. Но подсознательно она идет к нему для того, чтобы абсолютно так же накопить эту готовность, получить негласное разрешение на этот поступок. На то, чтобы поставить точку, разрушить отношения. Психолог в этот момент является для нее авторитетом, более важным, чем ты.
который знает, как правильно, который подскажет. Она уверена, что он даст ей это разрешение. Он обязательно скажет, что терпеть ни в коем случае нельзя. Если что-то не нравится, уходи. Ты самодостаточная личность, у тебя есть на это право. И вот женщина потихонечку оттуда взяла немножко готовности, отсюда взяла удобные обстоятельства, здесь послушала подруг. И вроде все карты на руках. Осталось только взять и сделать. Но даже здесь девушка часто ждет. Ждет от тебя некоторого косяка или создает его намеренно. Ждет с твоей стороны этого подкрепления ее действия. И что часто мужчина делает? Он дает это подкрепление. То есть, когда женщина отдаляется уже в конце, мужчина начинает больше уделять внимание, становится более комфортным, услужливым, удобным. А в момент ухода начинает бегать, унижаться, задаривать подарками. И женщина здесь думает: ну точно, я так и думала, правильно психолог говорил. Он зависимый и слабый. Эмоций у меня к нему нет, а значит, я имею право уйти. То есть, вот это чувство завершенности вот здесь оно сформировано. То есть, ты сам своими руками его подкрепил. Либо наоборот. Очень частая ошибка, когда мужчина начинает агрессировать на эмоциях, оскорблять, угрожать, преследовать. То есть, другая крайность. Но это для женщины удобная возможность. Она обязательно обвинит тебя в том, что ты неадекватен, что ты подавляешь ее, что ты абьюзер. А значит, она принимает верное решение. То есть, снова чувство завершенности, оно сформировано здесь. Оно подтверждено тобой, твоими действиями. Так вот, тотальный игнор позволяет сделать так, чтобы вот это ощущение у женщины не зарождалось. Как будто бы история не имеет своего финала. И есть недосказанность. Мы не даем ей никакую реакцию. Отдаляется? Наблюдаем. Начинаем формировать в себе эту готовность пойти на опережение. Об этом позже. Если уходит: дорогая, а тебе вещи помочь собрать или сама? Этот незавершенный гештальт дает отсылки к тебе на протяжении всей ее жизни. И неважно, она может найти парня, у нее могут появиться отношения, она может выйти замуж 10 раз и 10 раз развестись. Это не важно. У женщины, которая живет столь неосознанно, на самом-то деле, любая история с кем-то другим, она конечна. Она конечна. Третий эффект тотального игнора. Один из, пожалуй, главных. Он позволяет стереть из памяти девушки твой негативный, слабый образ. Да и вообще все плохое, что было в ваших отношениях. А вот все хорошее оставить и приумножить во много раз. Гипертрофировать. То есть, проще говоря, происходит некоторая перезагрузка тебя в ее голове. Происходит устранение вот этих сформированных ранее негативных нейронных дорожек у нее в мозгу. Вот почему не стоит опасаться. Вот часто мужчины задают вопрос: а вот мы очень плохо расстались. Мы там скандалили, ругались. На матах там она меня посылала. Ну как здесь сработает игнор? Ну никак, не сработает. Так вот, это заблуждение. Давай возьмем банальный пример. Я думаю, у каждого в жизни была поездка, какое-то путешествие или на курорт. И вот вспомни вот это ощущение, когда ты сидишь вот за компьютером, листаешь картинки туда, куда ты хочешь поехать отдохнуть. И ты как бы предвкушаешь и думаешь: вот как классно там будет, как круто я проведу там время. Все будет вот настолько же идеально, как на фотографиях. Но в реальности, когда ты туда приезжаешь, согласись, нет такого вау-эффекта. Возможно, только там в первый день. А в целом, обычно, более того, даже происходят некоторые непредвиденные, дискомфортные обстоятельства, какие-то моменты, которые где-то даже и портят этот отдых. Но со временем, когда ты уже приезжаешь, через несколько месяцев или лет, ты вспоминаешь этот отдых и думаешь: как все-таки здорово было. Тот даже негатив или дискомфорт, который происходил там в моменте, ты даже не вспоминаешь. А если вспоминаешь, то с улыбкой думаешь: хочется вернуться туда. То есть весь негатив, он стирается из памяти. Мелкие неурядицы забываются. Негативные нейронные дорожки разрушаются. Все, что хорошее, остается в памяти. Так же и с женщиной. Ведь в ваших отношениях были и хорошие моменты, и плохие. Особенно в начале отношений, где ты вообще мог позволять себе все, что хотел. Мог носки разбрасывать по дому, создавать некоторое напряжение даже в отношениях. Там негатив не накапливался у женщины. Это не замечалось ею, потому что был некий трафик гормонов, дофамин. Но уже к финалу отношений, в конце, когда она накапливает эту готовность уйти,
у нее уже происходит, то есть это по факту физиологические изменения. Вот почему кажется, что она тебя ненавидит в конце, да? Ты ее бесишь, все раздражает в тебе. Ты балласт, который тянет ее вниз. Более того, она в этот момент, в момент ухода, искренне верит, что не вернется никогда. Реально верит. Но мы-то с вами уже знаем, что единственное, что она будет помнить по стечению времени, это только положительные моменты. Это только то, насколько ты вкладывался, насколько ты ей помогал, насколько ты объективно хороший человек. А теперь еще умножай это на 2. И все это она будет идеализировать. Так работает наш мозг. У многих может возникнуть такой резонный вопрос. Слушай, этот игнор, он же сейчас на слуху в женских пабликах, женские психологи обо всем этом рассказывают. Все обо всем знают. И в связи с этим не получится его применять. Да, даже под своими видео я иногда встречаю комментарии женщин, которые, там у меня 1 или 2%, по-моему, что, мол, да вот, если бы мой парень меня игнорил, да я бы его послала на все 4 стороны. Забавно наблюдать. Но на практике совсем по-другому. Это так не работает. Стратегия игнора, она основана преимущественно на чувстве неопределенности, неясности. И женщина не понимает в этот момент, блефуешь ты или реально принял какое-то решение и поставил точку. И пока она это не узнает, это будет ее терзать, это будет ее мучить. И не важно, что она знает про эту стратегию. Предположим, она слышала откуда-то в интернете. И вот это ощущение неопределенности, оно невыносимо. Конечно, при условии, что ты не допускал ошибок. Да, это очень важно. Потому что если ты в отношениях по любому пустяку начинал игнор, а это часто ошибка, когда мужчина заходит новенький на канал, ой, игнор, классно, давай пробовать. А потом после 3-4 раза, когда мужчина еще и быстро принимал ее обратно, у женщины появляется вот эта невосприимчивость к этой стратегии. Она понимает, что это какая-то манипуляция с его стороны, что это блеф, что он все равно меня примет. То есть, да, она не поверит. Но даже и в этом случае она не поверит только в начале. Просто нужно гораздо больше времени на то, чтобы она поверила, что ты не блефуешь. То есть, это просто будет растянуто во времени. Именно по этой причине я настоятельно рекомендую относиться к тотальному игнору очень серьезно. У нас нет права на ошибку. Если ты собрался его применять, будь готов к этому. Будь готов поставить реальную точку в отношениях. Будь готов к тому, что ты не увидишь свою родную больше никогда. Нужно заиметь в себе это ощущение. Без него все это бессмысленно. И именно в этот момент, именно в этом случае девушка как-то подсознательно поверит в это, считает это в твоем поведении. Так оно работает. Правильный и своевременный вход в игнор позволяет вызвать чувство потери у бывшей девушки очень быстро. Поэтому своевременность также очень важна. Я хочу сделать на этом акцент. Именно этот фактор является залогом, насколько быстро или не быстро девушка выйдет на связь. Сколько раз было у меня на консультациях, когда мы выстраивали стратегию таким образом, что успевали действовать на опережение. То есть завершали отношения первыми, буквально за несколько дней до потенциально того, когда бы она их завершила. И что происходило? Через 2-3 недели уже шли пинги. Как мы знаем, правило уже. Выигрывает всегда тот, кто выходит первым, кто действует на опережение. Кто первым бросил, тот владеет ситуацией и обладает реальной властью. А тот, кого бросили, обречен терзаться сомнениями, вопросами, непониманием. Поэтому в тотальном игноре принципиально важно, кто первым ставит точку. Это влияет на сроки. И не могу не упомянуть о том, что ни в коем случае нельзя ждать. Нельзя сидеть и мониторить. Почему? Потому что ты практически 100% сорвешься. Ведь если ты ждешь, ты подвергаешь себя, свою нервную систему постоянному стрессу ежедневному. Вот бывшая девушка молчит 3-й месяц. Для тебя это, естественно, стресс. Ты не знаешь, что делать, ты на панике. Естественно, мужчина совершает ошибку. Вот какой-то праздник, день рождения, Новый год. Пишут сообщения. Обнуляют весь прогресс. Либо другая крайность, где мужчина ждет. Да, за счет силы воли, он, стиснув зубы, думает, вот я ни за что не напишу сам. Что бы ни происходило. Но он не борется с этим ощущением. Он тупо терпит. И что происходит? Да, проходит определенное время, 3-6 месяцев. Девушка пишет. Или пинганула, лайкнула фото.
Мужчина обрадовался. Все, жизнь заиграла новыми красками. Кстати, это сигнал. Если бывшая девушка пишет, а ты радуешься, сердечко колотится, это плохой знак на самом-то деле. Значит, ты что-то делаешь не так. Так вот, он радуется, а потом снова тишина. Девушка больше не лайкает, а что-то она больше не пишет. Да и вообще добавила фотографию с каким-то другим парнем. Все, снова стресс. Еще больше, чем был до этого. Поэтому игнор – это когда мы идем ва-банк. Либо все, либо ничего. На полшишечки не получится. Игнор – это переосмысление себя. Себя в отношениях. Это анализ ошибок. Это занижение значимости. Друзья, напоминаю, что доступен курс понижения значимости «Как не думать о бывшей и начать жить». Все ссылки на экране, в комментарии, в описании. Спасибо за просмотр и скоро увидимся.